Короче, ребят, всем привет, с вами Семен. И сегодня я играю в 99 ночей. Кстати, вот мой скин в Роблоксе. Да, я играю в Роблокс. Ну, короче, я ни с кем не буду играть, что на одного будет удобнее играть. И, кстати, знаете, чего я придумал? Сделать видео по 99 ночей. Потому что... Ой. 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 Ой, ё-моё. Блин. Извините, что я забыл наушники включить. Ладно, ничего страшного. Уголь... Зато хотя бы хорошо, что... Так, ладно. Давайте все будем продолжать играть. Так, берем вот. Ладно, ребята, у меня нету выбора. Это. А теперь давайте ящик снаряжения. У меня давайте 8, 9, 10, 11, 12. Погнали. У нас появился олень. Давайте расширим костер. Давай.
пес мне надо. Я знаю. Кое-что придумал. Так, ладно, погнали. Собираем этот уголь. Надо, чтобы мне выпало. Что? Какой бы хороший, револьвер. Ладно. Подожди. Глубоко в лесу. Ну. Пожалуйста, хоть что-то хорошее, хоть что-то хорошее, хоть бы что-то хорошее. Офигеть! Теперь ты меня... Теперь ты вообще не опасный. То теперь ты мне вообще как игрушка. Ладно, уже третий день.
Ладно, ребята. Сейчас туда пойду. Так как у меня есть самая мощная броня, то я, может, справлюсь с ними. Поэтому погнали. Хоть повезло. Но сначала надо кое-что сделать. Фигня. А тут как туда? На! Ну вот так. Ой-ой. Даже все немного подломала. Ну ладно. Мне не жалко. Я тебя не жалко. Я ничего не боюсь. Нет, я умер. Ну ладно. Всем пока. С вами был Тимон, ребята. Всем